любимая игрушка — это пластилин. Вот такой набор готовки. Коробка уже немножко пострадала. Вот. Еще у нас есть вот такой пластилин. Изучать формы и цвета. Ну, его мы уже изучили, в нем мы расскажем о следующем видео. Сейчас мы достали вот этот набор. Что у нас здесь? У нас здесь две доски с трафаретами. С помощью пластилина можно делать различные овощи и фрукты. Так, ну что мы будем делать с тобой? Ну, наша самая любимая — это макароны. Какая мама? Сейчас мама откроет. Подожди, давай, открывай, маме, помогай. Ну, сейчас самое интересное и завораживающее. Это макароны. Пластилин хорошо лепится, это тесто. Не оставляет жирных следов на руках. Значит, вот такое у нас приспособление, чтобы делать любимые наши макароны. Ну вот нам 2 года. Сейчас достану, Алиса. Так, сейчас я достану. Так, ну вот такие у нас получаются макароны. Поначалу нас это приводило, конечно, в дикий восторг. Алиса, смотри. Макароны. Какого цвета макароны? Оранжевые макароны. Вот такая у нас получилась лапша. Так, а сейчас мы с тобой сделаем что? Брокколи. Все достаточно просто. Вот получается так брокколи. Держи тебе. Ты что варишь? Борщ? Алис? Борщ сидели. Борщ ты варишь? Борщ. Мы сделаем морковку. Макарон. Ну, в общем, очень интересно. Даже мама с папой иногда играют. Макарон. Вот получилась такая морковка. В общем, вот такой интересный конструктор. Занимает ребенка очень на долгое время. Ну, пожалуй, единственный минус — это то, что быстро засыхает пластилин, если его невозможно закрыть. И, конечно, приходится пылесосить. Ты кушаешь? Посмотри сюда. Горячие макароны. Горячий. Ты их кушаешь? Ой, Алиса раскидала все макароны. Ням-ням-ням.